Всем доброе утро. Опять жара на улице. А я иду на трамвай. Коломенский Кремль. Смотрите, какие тут цветы. Храм Михаила Архангела. Я сейчас поем, а то... Теперь что, заварили кашу? Кто-то ремонтной бригады трамвайного пути не видно. Наверное, все сделали. И уехали. Скорее всего, расковыряли, все сделали и уехали. Коломенский трамвай. Когда же вас обновят вагоны, господи? Диспетчерская. Трамвайное управление. Трамвай.